Сегодня у нас знаменательная дата и событие – это подъем военно-морского флага. Катера данного проекта определяют высокая маневренность, отличные скоростные характеристики и оперативность выполнения задач. Именно этот класс патрульных катеров очень востребован, поскольку эти катера предназначены для действий в ближней морской зоне. Они хорошо себя показали на всех мероприятиях, в том числе в этом году, в январе месяце, на Черноморском флоте.